Для тех, кто является ярым противником использования клея в ремонте шуб, скажу, что на самом деле клей наносится всегда только на поврежденные участки кожевой ткани. Если кожевая ткань в хорошем состоянии, то на нее клей, соответственно, не наносится. Поэтому те люди, которые, те мастера, которые считают, что нанесение клея на кожевую ткань ей вредит, да, если мы будем наносить клей на здоровую, скажем так, кожевую ткань, ну да, действительно, зачем это нужно делать? Ну, как бы смысла нет никакого в этом. Потому что в этом месте немножко кожевая ткань становится жестче, да и вообще зачем наносить его? Но если кожевая ткань у нас уже повреждена, то мы хуже уже ей не сделаем. Я беру очень тонкую ХБшную ткань. Отрезаю от нее кусочек, который по площади больше, чем у нас вот это повреждение. Наношу этот кусочек сюда, накладываю. Можно также по нему постучать, чтобы клей лучше сцепился. А вот те места, где у нас мы проклеили, конечно, нужно немножко зацеплять, но с большой осторожностью. В первую очередь нам надо сцепить все вокруг. Кто переживают, что от нанесения клея кожевая ткань становится жестче, могу сказать так, вот уже прошло 2 дня, как я вот сюда нанесла вот этот клей. Да, она стала жестче, но так как мы нанесли очень тонкий слой, понимаете, то есть я наношу клей, потом его размазываю, лишний слой снимаю, то она стала жестче, но незначительно, настолько незначительно, что это никакой совершенно роли не играет. Тем более мы нанесли в том месте, где мех не должен фалдиться. Одно дело, когда мы, например, заклеиваем на подоле, где у шубы мех должен фалдами ложиться, мягкими. Да, там может даже какой-то, особенно если очень мягкий мех, кожевая ткань, когда мягкая мездра, и когда там шуба должна лежать фалдами, да, возможно, в этом месте будет видно, что чуть-чуть вот там вот где-то стало пожестче, и фалда уже не так ляжет. В этом месте у нас по спинке шуба, она и не должна ложиться фалдами, поэтому если чуть-чуть, знаете, там буквально на какую-то микроскопическую дозу стало чуть-чуть пожестче в этом месте, то ничего страшного.